съела. Я просто в прошлый раз Подвинься. тоже так вот ей дала там на блюдце, она ее так и не съела. А вот тут ест, видишь? Тут ей вкусно. С общей тарелки. Она еще, знаешь, вот ее привлекает вот свежеприготовленная. А завтра, завтра, если я ее с холодильника ей дам, она не будет ее есть. Еще бы. Подвинь, подними. Сейчас только появился, как мне нормально. Почему? Что, с тарелки кушать? Ну, ты молодец.